Здравствуйте, уважаемые посетители, подписчики нашего канала. Здравствуйте, друзья. Сегодня Сегодня с вами с вами, с да, ними Игорь Шишов, мастер НЛП, клинический психолог. и Владимир Полковец, мастер НЛП, врач-психотерапевт. Ну и сегодня у нас тема очень интересная. Настроение у тебя Исти- истерическое. Скушай, доченька, яйцо Диетическая. диетическое, да. И фильм Да, наш будет называться, говорит, чихать я да, хотел на твою или на свою работу. работу. Ну, в принципе, мы не случайно взяли это название, потому что, как правило, аллергия начинает проявляться течением из носа, покраснения, зудом, Ну да, да, чиханием. чиханием, первые такие признаки. Ну, а потом дальше может и больше развиваться. Ну да, и не зря мы взяли цитату, опять же, из мультфильма, да, Да, настроение у тебя, да, истерическое, да, то есть можно даже поправить. да, Аллергическое. аллергическое настроение. Да. То есть все психосоматическая реакция в виде аллергии начинается с изменения настроения, с изменения чувственной окраски именно к какому-то событию. Ну, чаще всего это событие негативное. Ну, допустим, Можно даже сказать стрессовое. можно, да, и стрессовым назвать. Ну, например, очень часто встречаются случаи, когда люди говорят, вот я страдаю аллергией, прихожу на работу, ну и дальше начинается. Прихожу на работу, у меня слезотечение, насморк, дышать трудно, страдания. Ну да, Вот, вы напомнили, да, была женщина, которая приходила на работу, да, и у нее начинался резко насморк. да, И когда она пока была на работе, выполняла свои обязанности, и да, он, конечно же, у нее не не прекращался. прекращался, да. Но стоило ей выйти за пределы, да, работы, уйти в отпуск, Переключиться на что-то другое, но не в пределах именно да, там, где она работала. И у нее не было никакого насморка, было никакой отлично, аллергии, никакой ничего не было. аллергии, ничего, да. Смысл в чем? Что здесь у нее была неосознанная реакция. Она когда-то, то есть она не осознавала, что именно у нее вот эта реакция, да, на работу. Потому что, ну она, скажем так, откровенно, она ей не нравилась. Да, и, собственно говоря, ей приходилось себя преодолевать для того, чтобы все-таки каким-то образом там удерживаться. Но это вылезло в другое. Мы уже как-то упоминали в наших фильмах, что аллергии на кого-то не бывает. Она На бывает, что-то. на что-то не Аллергия не бывает. бывает на что-то, Она да. бывает На кого-то, на да. кого-то. И по всей Соответственно, вероятности там просто был человек, я предполагаю, потому что этот случай у тебя был, вот. Предполагаю, что, скорее всего, это могла быть реакция либо на сотрудницу какую-то, ну, скажем, вот, либо негативное отношение было направлено на руководителя. Это тоже ну, частенько бывает. в этом случае было именно, да, вы правы, было направлено на руководителя. То есть М, руководитель, был конфликтной ситуации с руководителем, и сначала неосознанно этот конфликт разросся, но она произвела генерализацию именно на свои, на полностью, на Да, свои обязанности, на свою на работу, все место то, где она где она находилась. находилась, работала. Да, а сам конфликт уже был практически давно забыт, а именно аллергическая Но тело реакция, не забыло. да, и поэтому я ее называю неосознанной аллергией. Ну, а что, вполне. Это Вот. бывают частенько такие случаи. Ну, так что, если у вас есть
такие моменты, что у вас есть какие-то аллергические реакции, да, не обязательно на работу, она бывает на какие-то продукты, на какие-то запахи, на какие-то вкусы. Ну, совершенно Ну, не это важно. часто бывает еще и при выстраивании отношений. Допустим, молодые люди поженились, появляется там свекровь, допустим, вот. Ну и возникают иногда трения, конфликты. Такое в моей практике было. Вот. А к чему я это говорю? То Мгм. есть вы можете не осознавать, да, у вас только уже есть маркер, аллергия на что-то. Да, Но она, повторяемся еще раз, не на она что-то, не на а что-то, а на кого-то. на кого-то, да. Поэтому вы не осознаете, когда это произошло, да, когда это произошло событие, Ну, из-за как чего. правило, вот такие обидные ситуации, они вытесняются. Да, они Вот. вытесняются в подсознании. Да. И там, в общем-то, дальше продолжение идет, как говорится, вторая часть марлезонского балета. Поэтому мы вас приглашаем Да, обращайтесь. изменить качество своей жизни, Мгм. почувствовать нормально себя здоровым, поработав именно с неосознанной аллергической реакцией. Да, Ждем вас. всего доброго. Всего доброго. До скорых встреч. До свидания. Всегда с вами. НЛП на Волге.